шелк за реку Бербер, что худ и сед, разрешить вопросы, которыми я терзаем. Я гляжу, мой сын, сквозь тебя бьет горячий свет. Так вот ты ему не хозяин. Бойся мутной воды и наград за свои труды. Будь защитником розе, голуби, дракону. Видишь, люди вокруг тебя громоздят сады. Покажи им, что может быть по-другому. Помни, что ни чужой войны, ни дурной молвы, ни злой немощи, ни насытной, будто волчица, ничего страшней тюрьмы твоей головы. Никогда с тобой не случится.